На востоке сегодня пасмурно, без осадка, утром 0, днем потеплеет до плюс 5 градусов. А обещали похолодание, видите, потеплеет. В западных областях, короче, без солнца, без осадков, но похолодает. Угу. Похолодало. Утром а Иваном Франковским и чер... Червоном. Черновицкой. А, Черновицкой области, короче, и все 9 градусов мороза, ебать. Нихуя. Похолодание. Да. Днем в регионе до плюс 2. В Карпатах солнечно и тепло, ебать. Плюс 5 градусов. На северо-востоке снег. Утром 0. Днем температура поднимется до 3 градусов тепла, ебать. Нихуя себе. Понял, короче, потепление. Ой, я боюсь, что вы не... Не, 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 не. На юге на блю... э -э... небольшие дожди утром плюс 2, днем до плюс 7 градусов. В Крыму, короче, тоже дожди, ебать. Короче, температура до 8 градусов тепла, блять. В, центре, в центральном регионе, короче, с утра, короче, преимущественно без осадков, короче наибольшие дожди, короче. А вот в Полтаве, короче, снежок, ебать, короче, начнет жить, короче, блядь, ну нахуй, короче. Лучше ехать отсюда. Температура плюс один. Плюс один градус. Ну, плюс один. В Полтаве, нахуй, ебать. Это что за хуйня, ебать, пошла особо. Плюс один, короче. Днем потепление до плюс четырех, ебать, градусов. В Киеве, нахуй пасмурно, утром ноль, короче, градусов, днем, короче, температура не изменяется, ебать. Это, короче, блядь, ноль и ноль, короче, такая где-то Вот, что приготовила, короче, нам похода в, во вторник, 12 февраля, ебать. День, короче, будет легким. Если начинать, то ваш вариант, ебать. Кто начинает, короче, во вторник? Да вопрос в том, что для того, чтобы день был продуктивным, как его нужно начать? Нужны деньги для того, чтобы его начать. Есть какие-то деньги? Хотя бы сигареты какие-то взять. Последние. Последние. Мы желаем вам продуктивного дня. Вы докиньте нам на Боюсь, что не смогу.